В общем, здравствуйте. Сегодня мы кладем, так сказать, пол. Мы, в общем, вот отрезали по размеру, грубо говоря, все вот. И сейчас выравниваем те места, где доски у нас лежали не больно правильно, не больно нам они нравились, и мы их решили убрать. Мы их убрали, и как вы видите, что у нас получилось. А получилось у нас следующее. Вот эту досочку я немножко срубаю. А все почему? А потому что она слишком высокая. Вот это вот место я сделаю поуже, положу и будет конфетка. Итак, смотрите, чем я занимаюсь. Я сначала в каждой досочке сделал, так сказать, отверстие. Не дырку, дырка в попе, а здесь отверстие. Вот сделал я вот. И сейчас я прикручиваю, чтобы саморезики входили, как говорится, как себе домой. Я их смачиваю водичкой из-под крана. Вот всем советую. Можно маслицем смазывать, можно отработкой смазывать, чем угодно. Главное смазывать. Потому что плохо входит, если не смазано. В общем, я начинаю. Вот нашел отверстие, да, которое я посмотрел. И пошел. Есть. Есть. Видите? Все отлично, замечательно входит. Просто нужно немножечко все. Оператор у меня замедленный. Почему? Так. Все, прекращать.